Все деревья покрыты корочкой льда, и под тяжестью льда, посмотрите, стали опускать свои ветки, наклоняться все ниже и ниже. Печальная картина леса, посмотрите. Запомните, пожалуйста, мы с вами потом обязательно нарисуем зимний пейзаж. Что? Подружились. Да, посмотрите, а как вы догадались, что они подружились? Раздевается. Что это? Что это? Весной одевается, а осенью раздевается. Я хочу. Что это? Лес, конечно. Так. А зимой и летом одним цветом. Ёлка, зимний лес, индивелый, приведет меня лыжня, как старик в тулупе белом, дремлет лес средь бела дня. Снег укрыл стволы и корни, ели, сосен и ракит, и нехрупкий и узор на ветвях берез лежит. Все бело, тропинки, кочки, и уснули до весны, на ветвях деревьев почки, спят они и видят сны. Снег свисает бахромой, а коряги и пеньки под пушистой пеленою оживают, как зверьки. Вот зайчишка, вот лисица в пышной шубе меховой, вот на сук уселась птица, вертит снежной головой, словно в сказке открывает лес волшебник чудеса, ледяная, но живая, леса зимнего краса. Дело было в январе, стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, встречает волка под горой, зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасть в лапы волку? Зайчата бросили в спину, прыгнули на елку. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе. Подумал он, что на горе стоит украшенная елка. Отлично. Родилась елочка. В лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель я пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Теперь она нарядная, на праздник к нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. Как морозною зимой шел медведь себе домой, вдоль опушки лесной шел он, шел к своей берлоге. По проселочной дороге и шагая через мост, наступил лисе на хвост. Подняла лисица крик, зашумел темный лес, и медведь с испугу вмиг
на сосну большую в лес. На сосне веселый дятел белки домика напатил и промолвил: ты, медведь, должен под ноги смотреть. В той поры медведь решил, что зимой надо спать, по тропинкам не гулять, на хвосты не на стул. Я так очень расстроился. Мы стоим. Дед Мороз 2 метра. Такой высокий Дед Мороз. Да. Да, у него трон не золотой, у него трон серебряный. И как там заходишь, там можно там фотографироваться. И вот очень много фотографировался, даже чуть-чуть аппарат не сел. Было так интересно и очень долгая сказка была, прям на льду, и все молодые, как ее звали. А вот девочка там была, и она такая молодая, на взгляд кажется маленькая, уже умеет кататься на коньках очень хорошо. И там снежная... Еще там был настоящий северный олень. Да, он ходил там, и еще такие огромные на ходулях ходили. Ходили по всему залу. Ну, вокруг площадки. Да. Еще там было очень красиво, катался на коньках, снежная корабль. Да, а под конец прям ленточки брызнули. Да. И многие дети их собирали. Да.